Всем добрый день. Тамара Пшенникова, Москва. Добрый день. Прекрасно. 1 минута, и я тогда приглашаю Джоанну начинать свой рассказ, выключая видео. Желаю вам приятного вебинара и записывайте все, что говорит сейчас Джоанна. Итак, Джоанна. Bonjour, alors pour ceux qui ne me connaissent pas, je me présente en quelques mots. Je m'appelle Johanna, je suis ingénieure en formulation et nutrition humaine chez Trading Point et je suis passionnée par les différentes thématiques de santé. J'ai le plaisir aujourd'hui de partager ces connaissances avec vous. Для тех, кто меня не знает, я представляю себя в нескольких словах. Меня зовут Джоанна, я являюсь инженером по рецептуре и питанию человека в Trading Point. Я увлечена различными темами здоровья и с удовольствием сегодня делюсь с вами этими знаниями. Nous allons vous faire découvrir le produit S2S, un complexe innovant développé et fabriqué en France, une solution bien-être pour la vision. Donc nous savons aujourd'hui que la vision dans son ensemble est dépendante de nombreux facteurs, un régime alimentaire varié, de nombreux nutriments sont impliqués dans nos yeux, d'où la nécessité d'une alimentation variée et équilibrée. Знакомим вас с продуктом Safe2C. Инновационный комплекс, разработанный и произведенный во Франции. Это решение для благополучия и зрения. Для благополучия зрения. Сегодня мы знаем, что зрение в целом зависит от многих факторов, таких как разнообразная и сбалансированная диета. Многие питательные вещества влияют на здоровье наших глаз, поэтому необходимо разнообразное и сбалансированное питание. Une charge visuelle intense, notre style de vie moderne impose de nombreuses contraintes à nos yeux, en les exposant aux écrans, par exemple. L'âge aussi est un facteur qui est non négligeable. Nous prenons de l'âge et nos yeux aussi. L'œil est un organe précieux qui est fragile et qui évolue tout au long de notre vie. Le stress quotidien, par exemple, peut jouer et ce stress a une place non négligeable dans nos modes de vie actuels au rythme effréné. Наш современный образ жизни накладывает множество ограничений на наши глаза. Например, нагрузка при работе с мониторами. Немаловажным фактором является возраст. Мы стареем, и наши глаза тоже. Глаз – это ценный и хрупкий орган, который развивается на протяжении всей нашей жизни. И ежедневный стресс занял тоже немаловажное место в нашем современном, быстро меняющемся образе жизни. Le produit S2S résulte d'une intelligente association de vitamines, de minéraux et de plantes spécialement sélectionnés pour leurs pigments naturels. Ce complexe a été conçu spécialement pour la vision. Продукт Safe2C является результатом продуманного сочетания витаминов, минералов и растений, специально отобранных. Этот комплекс был разработан специально для зрения. Donc, c'est une source de vitamines, de minéraux, de pigments naturels, de lutéine et de zéaxanthine. Ce sont des puissants antioxydants qui sont bénéfiques pour le système visuel. La lutéine et la zéaxanthine, en fait, font partie des pigments naturels qui sont des caroténoïdes et qui donnent la couleur aux aliments. Nous les avons sélectionnés pour leurs propriétés antioxydantes. Ils ne sont pas fabriqués par l'organisme naturellement et ils doivent être apportés par l'alimentation. Источником натуральных витаминов и минералов являются пигменты лютеина и зеаксантина, мощные природные антиоксиданты, оказывающие благотворное влияние на зрительную систему. Лютеин и зеаксантин являются природными пигментами, которые являются частью семейства каротиноидов. Они придают цвет пище. Мы выбрали их за антиоксидантные свойства. Они не синтезируются человеком, поэтому должны поступать с пищей.
Les vitamines et minéraux contribuent à protéger les cellules contre le stress oxydatif et les micronutriments jouent un rôle indispensable dans le maintien d'une vision normale, d'où leur action synergique dans le produit Safe to See. Витамины и минералы помогают защитить клетки от окислительного стресса. Микроэлементы играют незаменимую роль в поддержании нормального зрения. Поэтому формула Safe to See создана так, чтобы оказывать эффективное синергетическое действие. La formule très complète et complexe de Safe to See apporte des nutriments spécifiques et adaptés aux besoins de l'œil. Les vitamines contribuent à réduire la fatigue. Комплексная формула Safe to See обеспечивает особые питательные вещества, адаптированные к особым потребностям глаза. Витамины помогают уменьшить усталость. Le zinc et la vitamine B2 contribuent au maintien d'une vision normale. Le cuivre et le manganèse contribuent au maintien des tissus conjonctifs normaux. Les vitamines C et la vitamine E complètent l'action antioxydante car elles participent à la protection des cellules contre le stress oxydatif. Цинк и витамин В2 способствуют поддержанию нормального зрения. Медь и марганец способствуют поддержанию нормальной соединительной ткани. Витамины С и Е полностью обладают антиоксидантным действием, поскольку они участвуют в защите клеток от окислительного стресса. La formule est complétée par l'extrait d'œillet d'Inde, qui est aussi appelé tagette, et un extrait de piment qui apporte la lutéine et la zéaxanthine, les deux caroténoïdes qui sont présents dans l'œil. Le glutathion est l'un des plus puissants antioxydants naturellement produits par l'organisme, et bien qu'il existe dans nos cellules, son niveau peut diminuer avec l'âge. Формула дополняется экстрактом бархатцев, гвоздика и экстрактом паприки. Они содержат лютеин, зеаксантин, два каротиноида, которые естественным образом присутствуют в ткани глаза. Глутатион является одним из самых мощных антиоксидантов, вырабатываемых естественным путем организма. Хотя глутатион естественным образом вырабатывается в наших клетках, его уровень в организме может снижаться, особенно с возрастом. Les bénéfices sont nombreux. Un choix de composés actifs est large. Donc, selon plusieurs études, la lutéine et la zéaxanthine auraient un rôle potentiel dans la prévention et le ralentissement de certaines maladies oculaires. Le glutathion et les vitamines et minéraux interviennent quant à elles dans l'ensemble de la santé des yeux. Перечислю преимущества. Согласно нескольким исследованиям, считается, что лютеин и зеаксантин играют потенциальную роль в предотвращении и замедлении прогрессирования определенных заболеваний глаз. Глютатион, витамины и минералы влияют на общее состояние здоровья глаз. Il y a aussi un apport en lutéine. Donc, de nombreuses études montrent les bénéfices de la supplémentation en lutéine pour la sphère visuelle. Многочисленные исследования показывают преимущества добавок лютеина. Et la gélule, donc c'est une enveloppe d'origine végétale. Elle est donc adaptée à un régime végétarien et ne contient ni colorant ni conservateur. Капсула обычно оболочка капсулы растительного происхождения, поэтому она подходит для вегетарианской диеты. Кроме того, она не содержит красителей и консервантов. La formulation, très complète du S2S, répond à des critères internationaux très rigoureux. Le produit est fabriqué en France selon un haut niveau d'assurance de la qualité, de fabrication des produits à travers les standards HACCP et GMP.
Полноценная формула Safe2C соответствует самым строгим международным критериям. Продукт производится во Франции на высоком уровне обеспечения качеством, от производства продукции до стандартов HACCP и GMP. Le Safe2C contient de nombreux composés actifs, tels que le jus de myrtille. Donc la myrtille est connue pour ses vertus sur le système visuel et de nombreuses études sur ses principes actifs ont démontré l'amélioration pour la sphère visuelle en général. La myrtille contient des anthocyanes qui sont responsables de la couleur du fruit. Ces composés biologiques sont connus pour leur pouvoir antioxydant. Donc la myrtille est connue comme une source d'antioxydants. Safe2C содержит активные соединения, такие как черничный сок. Черника известна своими полезными свойствами для здоровья зрительной системы. Многочисленные исследования активных ингредиентов продемонстрировали улучшение здоровья зрительной сферы. Черника содержит антоцианы. Антоцианы отвечают за цвет плодов. Эти биологические соединения известны своими антиоксидантными свойствами. Черника хорошо известна как источник антиоксидантов. Les extraits de plantes, donc tagette, œillet d'Inde et de paprika, d'ornement, c'est le piment d'ornement, ils ont des nombreuses études qui ont été réalisées dessus. Et ces deux plantes contiennent naturellement deux pigments végétaux, donc la lutéine et la zéaxanthine. Ces caroténoïdes doivent être apportés par l'alimentation et possèdent de nombreuses propriétés antioxydantes. Растительные экстракты бархатцы, гвоздика и паприка, декоративный перец чили. Было проведено множество исследований экстрактов бархатцев и декоративного перца чили. Это два растения, которые естественным образом содержат два растительных пигмента – лютеин и зеаксантин. Эти каротиноиды должны поступать нам с пищей. Они обладают также отличными антиоксидантными свойствами. Les vitamines du groupe B, comme la vitamine B1, la B2, la B3, la B6, la B12, contenues dans le produit, jouent un rôle important dans le maintien de la santé. La niacine, elle contribue au fonctionnement normal du système nerveux. La thiamine contribue aussi. La riboflavine contribue au maintien d'une vision normale et protège les cellules du stress oxydatif. Les excès en vitamines hydrosolubles sont éliminés par le corps, c'est pour ça que les vitamines doivent être apportées constamment par l'alimentation. Витамины группы В, такие как В1, В2, В3, В6, В9 и В12, содержащиеся в продукте, играют важную роль в поддержании здоровья. Ниацин и тиамин способствуют нормальному функционированию нервной системы. Рибофлавин способствует поддержанию нормального зрения и защищает клетки от окислительного стресса. Избыток водорастворимых витаминов выводится организмом, поэтому витамины должны постоянно присутствовать в рационе. Safe2C contient d'autres actifs comme le cuivre, le sélénium, le manganèse et le zinc qui sont des oligo-éléments connus pour protéger les cellules contre le stress oxydatif. Le cuivre et le manganèse contribuent au maintien de tissus conjonctifs normaux. Le zinc est un oligo-élément essentiel qui joue un rôle important, notamment car il contribue au métabolisme de la vitamine A, importante pour la rétine. Safe2C содержит и другие активные компоненты. Это медь, селен, марганец и цинк. Это микроэлементы, содержащиеся в Safe2C и которые помогают защитить клетки от окислительного стресса. Медь и марганец способствуют поддержанию нормальной соединительной ткани. Цинк является важным микроэлементом, который играет важную роль, особенно потому, что он способствует нормальному метаболизму витамина А, важного для сетчатки. La vitamine E, par ses propriétés antioxydantes, aide à lutter contre les effets du vieillissement et jouerait un rôle dans la protection des cellules. Elle complète l'action de la vitamine C, qui est un puissant antioxydant, et contribue à protéger les cellules contre le stress oxydatif.
La vitamine C contribue aussi à la régénération de la forme réduite de la vitamine E. Витамин Е, благодаря своим антиоксидантным свойствам, помогает бороться с последствиями старения и улучшает защиту клеток глаз. Он дополняет действие витамина С, мощного антиоксиданта. Таким образом, они помогают защитить клетки от окислительного стресса. И наоборот, витамин С способствует регенерации уменьшенной формулы витамина Е. Donc, le glutathion est une protéine indispensable au fonctionnement de nombreuses cellules dans le corps et il est souvent présenté comme un antioxydant très puissant. Il aide à protéger les cellules contre l'effet des radicaux libres. Donc, il a des propriétés détoxifiantes. Глутатион является незаменимым белком для функционирования многих клеток в нашем организме. Его часто называют одним из самых мощных антиоксидантов. Это помогает защитить клетки нашего организма от воздействия свободных радикалов. Он также обладает свойствами детоксикации. Pour vous, nous avons formulé le Safe2C avec de nombreux actifs de haute qualité pour vous aider à prendre soin de vos yeux. Et nous proposons une formule synergique, unique et exclusive conçue à partir d'extraits végétaux contenant de la lutéine et de la zéaxanthine, qui sont des caroténoïdes naturels, mais aussi avec des vitamines, des minéraux et des oligo-éléments. Мы создали формулу специально для вас, формула Safe2C. Многочисленные высококачественные активы могут помочь вам позаботиться о своих глазах. Мы предлагаем уникальную и эксклюзивную синергетическую формулу, разработанную на основе растительных экстрактов, содержащих лютеин и зеаксантин, два натуральных каротиноида, а также витамины, минералы и микроэлементы. Donc vous voyez ici la composition détaillée de la gélule qui contient les ingrédients. Il y a de l'extrait de myrtille, de la vitamine C, de l'extrait de iodine, de la vitamine D, le sélénium, la zéaxanthine. Vous voyez aussi la vitamine B3, les glutations, les piments, le manganèse et toutes les autres vitamines. Если вы посмотрите на слайд, то вы увидите детальный состав ингредиентов Safe2C на основе капсулы. Экстракт черники, витамин С, экстракт бархатцев, содержащий лютеин и зеаксантин, витамин D, селен, цинк, витамин В3, глютатион, декоративный перец чили, содержащий зеаксантин, марганец, витамин В6, витамин В1, тиамин, витамин В2, рибофлавин, витамин B12, витамин B9. Pour conclure, Safe2C est un complément alimentaire qui vous apporte de la lutéine, de la zéaxanthine, des vitamines et des minéraux et du glutathion. Le tout sans colorant artificiel ni conservateur, avec une gélule d'origine végétale. Son usage est déconseillé pour les femmes enceintes et allaitantes ou les personnes intolérantes à l'un des composants. В заключение, Safe2C – это пищевая добавка к пище, которая содержит лютеин, зеаксантин, витамины, минералы и глютатион. Все без искусственных красителей и консервантов, причем с капсулой растительного происхождения. Его использование не рекомендуется беременным и кормящим женщинам, также людям с непереносимостью любого из компонентов. Rекомендуется консультация врача. Donc, nous recommandons une gélule par jour à prendre pendant un repas avec un grand verre d'eau pour une conservation optimale. Gardez-le hors de la portée des enfants, au frais, à une température ambiante inférieure à 25 degrés Celsius. Et dans votre pilulier, vous trouverez 30 gélules pour votre cure. Мы рекомендуем принимать Safe2C по одной капсуле в день, запивая водой. Хранить продукт нужно в недоступном для детей и прохладном месте и при температуре не ниже 25 градусов. Во флаконе 30 капсул.
Merci pour votre attention. Большое за внимание. Дорогие друзья, пожалуйста, поставьте